말씀을 Посмотрим Слово живого Бога. 마태복음 15장 29절에서 31절. Матфея 15 глава 29-31. 마태복음 15장 29절에서 31절. Матфея 15 глава 29-31. 찾으셨으면 한국 소리가 Если наши, 있겠습니다. давайте все вместе прочитаем. 예수께서 거기서 Придя к Отцу, пришел к 갈릴레오 Господу Галилейскому, и царя Самого сел там. 하시네. И приступило к нему множество народа и местного, человек и так что народ дивился среди него и говорящих вечных 이스라엘 하나님께 영광을 돌리니라. 아멘. 오늘 말씀의 제목은 인생의 결론. Сегодняшняя тема проповеди – заключение жизни. 여러분의 인생의 결론의 방향을 어디에 맞춰 나가십니까? Что является вашим заключением, к чему вы стремитесь? 오늘 말씀을 들으면서 내 인생의 결론이 무엇인지 찾아내는 시간 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы это было время, когда вы могли найти заключение своей жизни, то есть смысл всей своей жизни. 결론을 먼저 말씀드린다면 Если сказать сразу о заключении нашей жизни, 31절 마지막 절에 있는 것처럼 이스라엘 하나님께 영광을 돌리니라. если сказать о заключении, тогда можно прочитать стих 31 в конце. «И прославлял Бога Израилева». 아멘. 그래서 우리 인생의 모든 결론은 하나님께 영광입니다. Другими словами, заключение всей нашей жизни – это воздавать Богу всю славу. 아멘. 모든 것 하나님께 영광을 돌려드립니다. То есть за все мы воздаем Богу славу. 아멘. 그거 하나만 되셔도요, 여러분은 승리하게 되어 있습니다. Даже если это получится в вашей жизни, тогда вы будете иметь успех в своей жизни. 오늘도 거룩한 주일 복된 날 하나님이 따로 세우셔서 여러분을 이곳에 말씀 듣게 지금 앉히셨습니다. И сегодня Господь отделил специально вас в этот день благословенный и привел вас на эти места и посадил, чтобы дать вам благословение. 내가 주일이라서 또 예배드리러 왔다가 아니라 이 시간 하나님이 나를 불러주시고 말씀 듣게 하심에 감사드리고 하나님께 영광 돌리는 시간 되시기 바랍니다. Не потому что сегодня воскресенье, вот, и мне пришлось прийти на это место, потому что я сегодня пришел для того, чтобы воздать Богу славу, поэтому будьте благодарны за это Богу. 아멘. 그 언약 하나만 붙잡고 있다고도 여러분은 모든 것들이 치유되는 역사를 체험하게 될 것입니다. Даже если вы упасть только за этот завет, тогда вы получите исцеление всей своей жизни. 아멘. 혹시 오늘 병든 자 있으면은 모든 치유받기를 예수 이름으로 축원합니다. Если есть какие-то люди, которые сейчас имеют физические болезни, я желаю, чтобы сейчас вы могли исцелиться. 왜냐? Почему? 오늘 예수님께서 가시는 곳마다 환자들이 치유함을 받았습니다. Здесь написано, что куда бы ни ходил Иисус, Он исцелял всех больных. 의학적으로는 잘 이해가 안 되는 부분이지만 하나님은 말씀으로 예수님께서 모든 것을 치유하여 주셨습니다. Здесь написано, что даже были такие больные с неисцелимыми болезнями, которых невозможно было вылечить, и их тоже Господь исцелил. 우리가 하나님을 모른다고 하더라도 건전한 생각만 가져도 우리에게는 많은 힘들이 생겨납니다. Даже если мы с вами не знаем Бога, если будет с вами всегда положительные мысли, тогда вы увидите, как изменится ваша жизнь. 근데 성령의 역사는 사람들이 알지 못하는 다른 큰 힘이 있습니다. Но в Библии есть такой духовный смысл, который люди не могут понять. 예수님께서 사람들이 고칠 수 없는 모든 질병을 치유하여 주셨습니다. Здесь написано, что Иисус исцелял те болезни, которые люди, врачи не могли исцелить. 그것은 예수님이 일반 사람과 틀린다는 증거도 있지만 우리에게 이가 똑같은 은혜를 입힐 수 있다는 말씀이 되는 것입니다. Здесь, конечно, говорится, есть такой смысл, что Иисус, Он отличался от других людей, но есть еще и другой смысл, что мы с вами тоже можем получить такую благодать, такое исцеление. 반드시 하나님의 말씀에는 하나님의 능력이 나타나게 되어 있습니다. Другими словами, несомненно, там, где есть Слово Божье, явится сила Божья. 그래서 오늘 하나님의 말씀을 정말 잘 이해하는 시간 되시기를 예수님으로 축원합니다. Поэтому не Иисус я благословляю, чтобы это было время, когда вы могли хорошо понять Слово Божье. 의술에는 과학적인 근거를 두고 이야기를 합니다. Потому что есть доказательства, на самом деле, доказательства по научным доказательствам. 의사가 함부로 말하지 않고 경험과 통계를 가지고 이야기를 합니다. Потому что врачи, они не говорят просто так, они говорят, основываясь на каких-то позициях, поэтому они доказывают, что эта болезнь невозможно исцелить. 또한 여러 가지 시험을 통해 한 것들을 이야기를 И 합니다. точно так же они про какие-то эксперименты, исследования
отношения, поэтому они основаны от этого, они что-то утверждают. 그렇기 때문에 우리가 의사의 도움을 받아야 되고 의사의 말을 믿어야 합니다. Поэтому сами должны верить врачам, должны получать помощь от врачей. 그래서 많은 사람들이 가능하면 좋은 의사들을 И 찾아다니라고 합니다. поэтому в основном люди, когда они заболевают, они ходят к хорошим врачам. 그러나 분명한 사실은 의사들은 눈에 보이는 것을 가지고 이야기합니다. Но факт в том, что врачи говорят только о том, что они сами видят физическими глазами. 우리 사람에게는 눈에 보이지 않는 굉장한 힘이 있습니다. Но у человека есть огромная духовная сила, которая невидима физическим глазам. 우리가 의사의 말을 잘 들어야 되겠지만은 너무나 의사의 말에 의지하지 마시고 하나님의 말씀을 붙잡는 시간 되시기 바랍니다. Конечно, мы с вами должны верить врачам, но я желаю, чтобы вы больше держались за слово Божье. 하나님의 은혜를 사모할 때 정말 하나님께서 치유 역사를 세워 주실 것입니다. Когда вы будете жаждать Слова Божьего, Бог будет исцелять вас по слову. 혹시 불신병 걸린 분 계시다면 오늘 말씀을 듣는 순간에 치유받는 역사 일어나시기를 예수님으로 축원드립니다. И в Иисуса Христа я благословляю вас, что если есть какие-то люди, которые какие-то болезни неисцелимы, чтобы вы получили исцеление. 그러면 의사가 필요 없냐? 저는 그 말씀을 드리지는 않습니다. Но я не говорю о том, что нам не нужны врачи. 당연히 의사도 필요합니다. Конечно, нам нужны и врачи тоже. 그 의사의 도움도 필요합니다. И нужна помощь врачей. 그러나 그 이전에 정말 알 수 없는 힘이 우리에게 있다는 것입니다. Но мы должны знать с вами, что до того к врачам, что у вас есть сила иная. 그 언약을 붙잡는 자리 기도할 때 하나님의 은혜와 하나님의 능력이 나타나게 되어 И 있는 там, 것입니다. где вы будете держаться за эту силу, туда явится сила Божья. 그렇다면 우리가 어떤 사람들이 어떤 자가 하나님의 은혜와 하나님의 능력이 나타난지 오늘 살펴보겠습니다. И сегодня мы с вами посмотрим, каким же людям проявляется сила Божья. 첫 번째입니다. Первое. 신분의 확신이 있는 자입니다. Люди, которые уверены в своем духовном положении. 여러분이 하나님의 자녀가 되면 반드시 구원받았다는 증거가 옵니다. Если вы получили спасение, то у вас будет свидетельство этого. 제일 먼저 증거가 오는데 그게 뭔지 아십니까? Самое первое свидетельство. 뭐라고 생각하십니까? Что вы думаете? Как вы думаете, что это? 에베소서 2장 10절에 보면 믿음이 생깁니다. Ефесянам 2:10 написано, что у нас появляется вера. 전에 구원받지 못했을 때는 믿음이 생기지 않았는데 구원받고 나니까 뭔가의 믿음이 생긴 것입니다. Ефесянам 2:10 написано, что у нас появляется вера. 아, 하나님은 살아계시구나. Что Бог живой. 이런 믿음이 또 생깁니다. Появляется вот такая вера. 그러면서 내가 하나님의 자녀이구나. 이런 믿음이 또 생깁니다. И появляется еще вера, что я являюсь чадом Божьим. 그리고 저 불신자들을 보니까 너무나 불쌍해서 저들 도와줘야겠구나 하는 생각. Когда вы видите, смотрите на неверующих, вам становится жалко, и вы понимаете, что вам хочется им помочь. 그래서 구원받은 자의 첫 번째 증거, 믿음입니다. Поэтому люди, которые получили спасение, первое, что появляется в их жизни, это вера. 에베소서 2장 10절에 믿음은 하나님이 주신 선물이라고 되어 있습니다. Ефесянам 2:10 написано, что вера это подарок Божий, данный нам. 우리가 구원받은 것은 은혜로 받았기 때문에 믿어진다는 것 놀라운 축복이 있는 것입니다. Мы с вами получаем спасение по Божьей благодати, поэтому когда у нас появляется вера, это и есть Божий подарок нам. 아멘. 아멘. 혹시 오늘 여기에 믿음이 없는 사람 있으면은 조금 더 깊게 생각을 해보시고. Если, может быть, у кого-то нет веры, подумайте еще раз об этом, что такое вера. 조금은 뭔가 진실하게 한번 생각을 해보시고. Я знаю, что вы могли искренне задуматься об этом. 진실하게 여러분의 자신을 들여다보는 시간을 가져보시기 바랍니다. Чтобы это было время, когда вы могли посмотреть сами на себя. 정말 거짓말하지 말고 자신을 한번 진정으로 한번 쳐다보시기 바랍니다. И попробуйте не лгать, но искренне ответить самому себе. 이때 무언가가 필요함을 느끼게 И 됩니다. тогда вы поймете, что вы в чем-то нуждаетесь. 그걸 위해서 누군가가 꼭 필요함을 알게 될 И 것입니다. вы поймете, что вам кто-то нужен. 그걸 보고 구원이라고 Это 이야기합니다. называется спасение. 아, 내가 구원을 받아야겠는데 정말 나에게 필요한 것이 있구나. И на самом деле я должен получить спасение, и есть то, в чем я нуждаюсь. 그래서 여러분이 말씀 듣고 여러분이 그 말씀을 받을 때 믿음이 생긴다고 И 합니다. когда вы слушаете это слово, и когда вы принимаете, тогда у вас появляется вера. 아멘. 그래서 믿음은 들으면서 나온다고 했어요. И поэтому написано, что вера, она тогда, когда мы слушаем. 근데 그 들음은 그리스도의 말씀이라고 하십니다. Написано, что мы должны слушать? Мы должны слушать Слово. 아멘. 오늘 그리스도의 말씀이 선포되는 이 시간에 여러분이 들으면서
믿음이 생겨나시기를 예수님으로 축원드립니다. И Иисус, я вас благословляю, чтобы когда вы слушали Слово Божие, у вас появлялось. 내가 하나님의 자녀인지 아닌지 모르겠다 그럴 때 하나님 앞에 진실을 내고 자신을 살펴보세요. Если вы не знаете, чадо вы Божие, это спросите у Бога. 정말 나에게 필요한 것이 무언가가 있구나. И вы познаете, что вам нужно. 이때 여러분이 그 언약 붙잡고 조금만 기도해도 여러분에게 그 말씀이 성취될 것입니다. И тогда вы увидите, когда вы упадете на Слово Божие, что оно совершается в вашей жизни. 하나님의 말씀이 여러분에게 성취될 때 그 믿음은 반드시 구원의 축복으로 연결되어 있습니다. Когда Слово Божие будет совершаться в вашей жизни, вы увидите, что вы на самом деле имеете благословение спасения. 그때 영적인 문제가 И 해결돼요. тогда ваши духовные проблемы будут решаться. 아멘. 혹시 여러분 내가 하나님의 자녀가 맞냐고 고민하신 분 계십니까? Может быть, вы сомневаетесь в том, что вы чадо Божие или нет? 자신에게 그런 질문을 해보신 분 있습니까? И задавали ли вы сами себе такой вопрос? 요한일서 5장 11절에 13절에 증거는 이것이라고 이야기했습니다. 1 Иоанна 5 глава, с 11 по 13 написано: свидетельство же состоит в том. 그 증거가 뭔지 아십니까? Что же есть свидетельство? 아들이 있는 자에게는 생명이다. Имеющий Сына Божия имеет жизнь вечную. 아멘. 여러분이 예수가 무슨 말인지 알고 그리스도가 무슨 말인지 알고 믿어지면 구원 받은 것입니다. Если вы знаете, кто такой Иисус, и вы понимаете смысл слова Христос, тогда, когда вы будете это слушать, у вас будет появляться вера. 아멘. 어떤 이유를 막론하고 여러분은 구원을 받았습니다. Потому что на самом деле вы получили спасение. 증거를 대드릴까요? Показать как свидетельство. 고린도전서 12장 3절에 보니까요. 누구든지 성령이 아니고는 그리스도를 주라고 시인할 수 없다고 되어 있습니다. 1 Коринфянам, 12 глава, 3 стих, там написано, что никто не может, если не Духом Святым, исповедовать Иисуса Господа. 여러분이 하신 게 아니라 여러분 안에 성령께서 주라고 고백하게 하셨습니다. Другими словами, это не вы исповедовали, это Дух Святой в вас, через вас слышит, что Иисус ваш Господь. 아멘. 흔들리지 마시기 바랍니다. Поэтому не колебайтесь. 나에게 믿음이 없다. 아닙니다. 이미 여러분은 하나님의 자녀입니다. И поэтому не говорите о том, что у вас нет веры, на самом деле вы уже чадо Божье. 내가 그리스도를 주라고 신하는 것이 성령의 역사로 의해서 되어지는 것이다. Потому что когда вы исповедовали то, что Иисус является Господь, это потому что в вас действовал Дух Святой. 아멘. 내가 저 사람의 형편을 봐서 영접을 해줘야지. 아닙니다. 성령이 아니고는 그 입술을 열리게 하지 않습니다. Написано, что если не действие Духа Святого, вы никогда не сможете исповедовать Иисуса Господа. 아멘. 많은 사람들이 그렇게 이야기합니다. Многие люди говорят 저 так. 사람이 나를 잘해주기 때문에, Ну потому что человек хорошо ко мне относится. 저 사람이 나와 관계되는 사람의 낯이 있기 때문에 Ну потому что он имеет отношение к моему знакомому. 내가 영접해줘야지. И поэтому мне нужно принять Иисуса. 아닙니다. На самом деле это не так. 누구든지 성령이 아니고는 그리스도를 주라 시인할 수 없다고 되어 있습니다. А в Библии написано, что никто не может исповедовать Иисуса Господом, как только Духом Святым. 아멘. 그래서 여러분이 예수님을 그리스도라고 선포한 그때 성령께서 역사하십니다. Поэтому, когда вы исповедуете Иисуса Господом, тогда Дух Святой действует в вашей жизни. 내 힘으로 되어진 게 아니라 성령의 역사로 되어지는 И 것입니다. написано, что не вашей силой это происходит, а силой действия Духа Святого. 아멘. 그런데 이제 안 믿어지는 분들이 있으니까 그분들은 워낙 성격이 좀 더러워서 그렇습니다. Но если есть люди, у которых, допустим, они не могут в это поверить, потому что у них немножко сложный характер. 얼마나 성격이 더러워지면 그걸 믿지를 못하고 있어요. Насколько у них сложный характер, что они не могут в это поверить. 그런 사람은 안 믿어지는 게 아니라 조금의 고생을 하는 것뿐입니다. Они не то, что не верят, дело в том, что для того, чтобы все верили, им нужно немножко пройти страдания. 믿어진 증거가 있습니다. Есть свидетельства. 요한복음 1장 12절에 이야기합니다. От Иоанна 1:12. 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨다고 А 그랬습니다. тем, которые приняли его верующим во имя его, дал власть быть чадами Божьими. 무슨 말입니까? Что это значит? 영접과 믿음은 같은 것입니다. То, что вы принимаете Христа, то, что вы верите в Него, это одинаково. 여러분이 믿어지거나 영접하는 거나 같은 것입니다. То есть, когда вы Его принимаете, потому что вам в это верится. 여러분이 이 예수님을 구주로 영접하는 것은 그냥 믿어지면서 영접하는 것과 같은 것입니다. И поэтому говорится о том, что это одинаковое принятие и вера. 그래서 얼마나 그 믿음이 간단합니다. Насколько вера, она проста. 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자에게 하나님의 자녀된 권세를 주십니다. Написано, что о тем, которые приняли его верующим во имя его, дана быть власть быть чадами Божьими. 이때 계시록 3장 20절에 보니까요.
그리스도께서 여러분 안에서 성령으로 오셔서 여러분과 함께 계신다고 하십니다. Откровение 3:20 написано, что и тогда Господь пребывает вместе с вами. 아멘. 그 하나님이 요한복음 5장 24절에 믿는 자는 이미 영생을 얻었다고 되어 있습니다. А Иоанна 5:24 написано, что верующий в Него уже имеет жизнь вечную. 여러분이 영접한 그 순간 하나님의 자녀가 이미 된 것입니다. Написано, что когда вы принимаете его в свое сердце, вы уже становитесь чадами Божьими. 아멘. 누구든지 성령이 아니고는 주를 그리스도를 주라고 신할 수밖에 없습니다. Ибо всякий, кто исповедуется Господом, не может исповедовать Его, если это не будет дано Ему Духом Святым. 그래서 여러분은 이미 저주와 심판에 이르지 아니하게 되어 있습니다. И написано, что вы уже перенесли смерть в жизнь и на суд не придете. 아멘. 여러분의 신분 호적을 사망에서 생명으로 이미 옮겼다고 되어 И 있습니다. написано, что вы уже перенесены из смерти в жизнь. 아멘. 구원받은 자의 축복. Это благословение спасенного человека. 아멘. 여러분이 구원받은 자 하나님의 자녀가 되면 반드시 몇 가지 확신이 옵니다. Поэтому, если вы станете чадом Божьим, к вам придет несколько уверенности. 시간이 가면 갈수록 야 나는 하나님의 자녀이구나 하는 확신이 И 옵니다. чем больше будет идти время, тем больше вы будете понимать, что вы чадо Божье. 다시는 저 무서운 영을 받지 않고 양자의 영을 받았구나. Вы поймете, что вы не приняли духа рабства, а приняли духа усыновления. 아멘. 놓치지 마시기 바랍니다. Поэтому не упускайте, 여러분은 하나님의 자녀입니다. потому что вы чадо Божье. 아멘. 예수는 그리스도십니다. Иисус есть Христос. 예수는 그리스도십니다. Иисус есть Христос. 아멘. 그 아멘이 내가 여기서 쳐다보기 때문에 어쩔 수 없이 하는 줄 아십니까? Наверное, вы говорите аминь, потому что я на вас сейчас смотрю, поэтому вам неудобно. 지금 성령께서 역사사 여러분이 고백하는 것입니다. Не потому что я на вас смотрю, а потому что Дух Святой действует в вашей жизни. Поэтому вы 그렇다면 исповедуете. 여러분은 하나님의 자녀입니다. И это значит, что вы чадо Божье. 아멘. 맞습니까? Это правильно? Вы согласны с этим? 여러분 하나님 자녀 맞습니까? Вы чадо Божье. 아멘. 염려하지 마시기 Поэтому 바랍니다. не переживайте. 이미 사망에서 생명으로 옮겨졌느니라. Потому что написано, что вы уже перенесены из смерти в жизнь. 아멘. 여러분 다시는 저 무수한 영을 받지 않냐고 양자 영을 Написано, что 받았습니다. вы не приняли духа смерти, вы приняли духа усыновления, а не духа рабства. 그래서 우리는 하나님을 아버지라고 부를 수 있어요. Поэтому написано, что мы можем называть Господу Ава Отче. 뿐만 아니라 너희들을 법적의 상속자로 세웠다고 И 했습니다. не только это написано, что вы теперь его дети по закону. 아멘. Вы наследники его. 여러분의 상속자 Вы являетесь наследниками Христа. 누굽니까? Кто вы? 우리 연야 집사님의 상속자가 누구십니까? Кто является наследником дяди Лени? 이글이나 알투르 중에 누구 하나지 않습니까? Игорь или Артур? 왜 그 이글한테 상속을 합니까? Почему же он наследник его? Почему же Игорь наследник дяди Лени? 자녀이기. Потому что он его сын. 그렇죠? Также, 우리가 하나님의 자녀다면 하나님의 법적인 상속자임을 고백하시기 바랍니다. если мы с вами дети Божьи, то мы наследники Божьи, мы наследники Христа. Исповедуйте это. 그 확신 꼭 붙잡으세요. Имейте уверенность в этом. 그 사실을 붙잡고 나갈 때 정말 이 세상 가운데 하나님이 나와 함께 계시고 И когда вы будете держаться за это, когда будете понимать, что на самом деле Бог пребывает вместе со мной. 아멘. 그 확신이 있어요. Необходимо вот эта уверенность в вас. 정말 2013년도 여러분이 이 하나님의 능력을 체험하는 한 해 되시기를 예수님으로 Я 축원드리겠습니다. благословляю, что в 2013 году вы могли получить в своей жизни это благословение. 이 신분이 무엇인지 확신을 가진 자만이 하나님의 은혜와 하나님의 능력을 나타내는 자. И тот, который будет уверен в своем духовном положении, в его жизни явится сила Божья. 아멘. 두 번째입니다. Второе. 또 어떤 사람이 그런 능력을 나타내느냐? Какие люди же имеют такую силу? 다른 힘을 가지고 있는 자. Люди, которые имеют иную силу. 사람들이 알지 못하는 다른 힘을 가지고 있는 자는 하나님의 능력이 나타납니다. Люди, имеющие иную силу, которые не знают люди этого мира. 이런 힘을 가지고 있는 자가 뭔가 생긴가 하면
기도해야겠다는 생각을 합니다. Что же появляется у этих людей, которые имеют иную силу, не мирскую силу? У них появляется желание молиться. 여러분 이제는 기도가 되어지는 축복을 누리시기를 예수님으로 축원드립니다. Именем Иисуса Христа я желаю, чтобы у вас получалось молиться. 세상을 살아가는 동안에 여러 가지 시험이 올 것입니다. Когда вы будете жить в этом миру, у вас будет очень много искушений. 그 시험이 와도 괜찮습니다. Даже если много искушений, ничего страшного. 여러분이 연약함이 발견될 때 하나님 앞에 더 깊게 기도하시고 И чем больше вы будете чувствовать, что вы слабы, тем глубже вы будете молиться Богу. 오늘 의술로는 알 수 없는 다른 힘으로 예수님께서 저 병든 자를 다 치유했어요. Здесь написано, что у Иисуса была иная сила, которой Он исцелил даже людей, которых невозможно было исцелить. 여러분이 이것만 인정하신다면 여러분에게 반드시 말씀이 성취되는 하나님의 능력의 축복이 나타나게 됩니다. Если вы будете в это верить, в то, что сейчас здесь написано в этой Библии, то несомненно, эта же сила явится в вашей жизни. 제가 말씀드릴 때 막무가내 의사가 필요 없다고는 말씀드리지 않았습니다. Потому что когда я вам говорю Слово Божие, то есть я говорю не о том, что нам не нужны врачи. 그건 어떻게 보면 불신앙입니다. Потому что это является нашим неверием. 어떤 사람은 내가 기도하면 되는데 왜 약을 먹느냐고 이렇게 나오는 사람도 있어요. Некоторые люди говорят, мне можно же просто когда молиться, зачем пить лекарства? 그건 어떻게 보면 불신앙입니다. Вот это и есть неверие. 약은 독이 아니고 음식이기 때문에 하나님이 주신 것이기 때문에 잘 맞춰서 먹으면 됩니다. Потому что лекарство это является нашей пищей, правильной пищей, которая съедается, поэтому нужно знать правильно, что нужно и как надо пить. 그런데 어떤 사람을 보면 아프면서도 내가 뭐 때문에 의사를 찾아가냐고 이야기합니다. Но если такие люди, которые говорят, когда даже болеют, они не ходят к врачам. 그러나 그건 제가 봤을 때 성경적인 아닙니다. Другими словами, я хочу сказать, что это на самом деле не по-библейски. 기도하면 되지 뭘 의사를 찾아가느냐. Достаточно просто молиться, зачем ходить к врачу? 우리는 의사의 도움이 필요합니다. Мы люди, поэтому мы нуждаемся в помощи врачей. 그래서 전도자 바울도 보면요. 루가 의사를 데리고 다녔어요. И поэтому даже проповедник Павел, вы знаете, что с ним вместе ходил Лука, а Лука был врачом. 아마 많은 도움을 받았다고 И я 생각합니다. думаю, что Павел очень много получил помощи от врача. 그래서 여러분이 전적으로 하나님의 말씀 붙잡고 의술의 도움을 받으면서 해야 할 한 가지가 기도인 것입니다. И поэтому есть то, что мы должны несомненно делать, даже ходя к врачам, мы должны обязательно молиться. 여러분이 그 본문만 인정하시고 기도한다면 정말 다른 힘이 생길 것입니다. Если вы на самом деле будете в это верить и молиться, тогда у вас появится иная сила. 예수를 그리스도로 믿는 하나님의 자녀에게는 이미 다른 힘을 주셨습니다. Потому что вы чадо Божье, и у вас уже есть эта иная сила. 똑같은 생활과 똑같은 사람같이 보이지만은 다른 힘이 있습니다. Может быть, вы точно такой же, как и все остальные люди, но на самом деле внутри вас есть иная сила. 여러분이 이 부분을 인정하지 않는다면 오늘 성경 말씀을 볼 필요가 없어요. Если вы сегодня не верите в это, тогда вам не нужно смотреть Библию, читать Библию. 이런 비밀이 없으면 여러분은 세상 사람을 이길 수가 없습니다. Если в нашей жизни нет такой силы, тогда мы не сможем победить людей этого мира. 세상에는 정말 이상한 사람들도 너무나 많습니다. Потому что в этом мире очень много странных людей. 그 사람들을 살릴 수 있는 하나님의 특별한 비밀과 능력의 힘이 바로 기도입니다. И поэтому особенная сила, чтобы спасать этих людей, это молитва. 아멘. 더구나 우리는 다행히도 종교에 빠지지 않고 복음을 붙잡았습니다. И слава Богу, что мы с вами не впали в религиозность, а что мы с вами держимся за Евангелие. 종교에 빠지면 망할 수밖에 없는데 우리는 하나님이 주신 복음을 붙잡았습니다. Потому что если люди впадут в религию, тогда им будут постоянно иметь поражение в своей жизни. Но мы с вами находимся в Евангелии. 우리는 많은 성인들과 능력자를 의지하는 게 아니라 그리스도만 의지하는 것입니다. Потому что мы не надеемся и не опираемся на людей или людей, занимающих высокое положение, мы надеемся на Христа. 아멘. 정말 그리스도 이름 부여잡고 기도하십시오. Поэтому, держась за имя Христа, я желаю, чтобы вы могли молиться. 아멘. 어떤 기도를 해야 할지 모르겠다 하시는 분들이 많이 있습니다. Очень много людей, которые не знают, как нужно молиться. 지금부터 말씀드립니다. И я хочу вам сказать, 다른 기도하지 마세요. не нужно о чем-то другом молиться. 강아지처럼 뭘 달라 하는 기도하지 Не 마세요. нужно потому что просить, дай. 강아지들 그러잖아요. 뭘 주라고 자꾸 쫓아다니면서 꼬리 흔들고 다니지 않습니까? Ведь обычно маленькие собачки, они бегут так, и постоянно что-то просят. 그런 기도하지 마시고 하나님이 주신 언약을 붙잡고 기도하시오. Но держать за Божий завет молитесь. 그게 첫 번째가 뭐냐? Первое, что 나는 하나님의 자녀다. это то, что я чадо Божье. 아멘. 성령으로 내 안에 내주하고 계신다. И второе, то, что Бог сейчас пребывает во мне Духом Святым. 아멘. 그분이 지금 성령으로 나를 인도하고
주관하고 И 계시다. третье, то, что Он сейчас руководит моей жизнью. 아멘. 그분이 지금 기도하면 성령으로 역사하신다. И если я буду молиться, тогда Он будет действовать Духом Святым по моей молитве. 아멘. 그것만 붙잡고 기도하셔도 됩니다. Достаточно хотя бы за это держаться и молиться так. 아멘. 그런데 좀 더 나가서 여러분 하나님이 여러분에게 주신 권세를 누리는 기도하시는 겁니다. Еще нужно наслаждаться теперь властью, которую Бог дал вам. 지금 이 순간 내가 기도할 때 정말 하늘의 천군 천사가 동원될 것이다. Когда я буду молиться, да, ангелы небесные будут придут и будут помогать мне. 아멘. 정말 지금 이 순간 기도할 때 모든 흑암의 세력이 무너질 것이다. И когда я буду молиться, все силы тьмы будут разрушены. 이 시간 정말 하늘의 배경을 가지고 내가 기도한다. И поэтому я молюсь, имея фон 나에게 승리의 축복을 주시옵소서. Господь, дай мне победу благословения. 아멘. Аминь. 이것도 안 되면요. 성령으로 역사해 주십시오라고 한마디만 해도 돼요. Даже если этого вы не можете помолиться, забывайте, да, хотя бы просите только одно. Наполни меня Духом Святым. 아멘. 왜요? Почему? 여러분이 하는 거 아니기 때문에. Потому что это делаете не вы. 성령으로 역사해 주십시오. Потому что Бог должен действовать в вас Духом Святым. 이 문제도 성령으로 역사해 주십시오. Даже в этой проблеме Господь действует Духом Святым. 내 자녀도 성령으로 역사해 В 주십시오. моих детях действует Духом Святым. 내 사업체도 성령으로 역사해 В моем 주십시오. бизнесе действует Духом Святым. 예수 그리스도 이름으로 기도했습니다. Молимся именем Иисуса Христа. 그것만 하셔도 돼요. Этого даже достаточно, так молиться. 아멘. 그게 무슨 뜻인지 Что 아세요? это значит? 모든 주권을 인정하는 기도예요. Это значит, что вы верите в абсолютное господство Бога. 아멘. 내가 하는 게 아니라 모든 주권이 하나님께 있사오니 지금 이 순간에 성령으로 역사해 Это 주십시오. значит, что не вы живете сами свою жизнь, значит, что вы верите в абсолютное господство Бога и доверяете Ему. 내가 자녀를 양육하는 거 아니라 하나님이 성령으로 양육하여 И 주시오. не я воспитываю своего ребенка, а мой Бог будет воспитывать моего ребенка Духом Святым. 아멘. 내가 사업체를 운영하는 것이 아니라 성령으로 역사하여 И 주시오. я занимаюсь этим бизнесом, а Дух Святой будет действовать в моем бизнесе. 아멘. 정말 그 힘을 오늘 회복하시기를 예수님으로 축원드립니다. Именем Иисуса Христа я благословляю вас, чтобы вы могли восстановиться в этой силе. 사업을 하든 공부를 하든 목회를 하든 선교를 하든 간에 상관없습니다. 이 힘이 없으면 실패하게 돼 있습니다. Неважно, чем вы занимаетесь, ходите ли вы на работу, или занимаетесь бизнесом, или воспитываете своих детей, важно, чтобы вы молились так. 그 힘은 그 이름으로 기도할 때 하나님의 능력이 И 나타납니다. когда вы будете молиться таким образом, и молиться именем Иисуса Христа, Бог явит свою силу в вашу жизнь. 굉장한 이름입니다. Потому что это великое 요한복음 имя. 14장 14절의 이야기입니다. От Иоанна 14:14. 내 이름으로 Моим именем молитесь. 사람의 이름이 아닙니다. Это не имя человека, 하나님의 이름입니다. это имя Бога. 그 이름으로 기도하시기 바랍니다. Я рад, что вы могли молиться Ему. 우리가 예수 그리스도 이름으로 기도할 때 성령으로 역사하여 Когда мы с вами 주시옵소서. молимся именем Иисуса Христа, Бог действует Духом Святым. 아멘. 영접하는 자, 그 이름을 믿는 자, 그 여러분에게 하나님의 자녀된 권세가 А 있습니다. тем, которые приняли его верующим во имя Его, дана быть власть быть чадами Божьим. 아멘. 오늘 이거 하나만 꼭 생각해 놔시고. Хотя бы вот об этом одном запомните на всю свою жизнь. 분명히 사단, 지옥, 재앙, 저주 권세는 존재하고 있습니다. Потому что есть сатана, который дает нам проклятие, который обманывает, искушает и действует на нас, дает нам конфликты. 그걸 내 힘으로는 이길 수가 없습니다. Своими силами мы не сможем это победить. 그걸 이길 수 있는 다른 힘을 이미 여러분에게 주어졌습니다. Но Бог уже дал вам иную силу, с которой вы можете победить. 아멘. 그렇다면 그 이름 부여잡고 기도하시고. Поэтому, хватившись за Его имя, молитесь. 아멘. 정말 기도 속에 깊이 한번 들어가 보시고. Я желаю, чтобы вы могли войти в глубокую молитву. 전번에 사명자 모임에서 어떤 분이 이런 말씀을 했어요. Однажды мы собирались на собрании предназначенных, один человек сказал так. 믿음이 뭐냐? Что такое вера? 뭘 믿음이라고 생각해요? Как вы думаете, что является верой? 근데 그분 말씀이 참 의미 있는 말씀을 하셨어요. И этот человек ответил так. 새벽 기도를 나갈 수 있는 믿음은 진정한 믿음이다. Люди, которые могут выходить на утреннюю молитву, я думаю, что у них искренняя настоящая вера, поэтому они выходят на утреннюю молитву. 아, 좀 의미 있는 말씀이에요. Я послушал, что он сказал, я подумал, что в этом то, что он сказал, имеет огромный смысл. 왜 새벽 기도를 나가냐? Почему же люди ходят на утреннюю молитву? 하나님이 살아계심을 분명히 믿기 때문에 새벽 기도. Потому что они на самом деле верят, что Бог живой, поэтому они ходят на утреннюю 왜 молитву. 새벽 기도를 나가냐? Почему они ходят на утреннюю молитву? 그 새벽에 이른 아침에 기도할 때 반드시 성령 하나님께서 그걸 들으시고 역사하실 것을 믿기 때문에 기도를 합니다. Потому что они верят, что несомненно в это раннее утро Господь слышит их молитвы и несомненно действует по их молитвам. 아, 그분 말씀에
굉장히 은혜를 받았어요. Когда я послушала то, что он сказал, я получил благодарность. 근데 그분 말씀에 자기는 기도 못하고 자고 있어서 좀 걱정이 나고 Но он говорит еще, ну я вот я еще не имею такую веру, поэтому я в это время сплю утром. 나가서 새벽 기도하시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы тоже могли иметь такую веру, выходить на утреннюю молитву. 비록 못하더라도 집에서 일어나서 기도하시기로. Даже если вы не можете вставать так рано, вы можете утром вставать и молиться дома. 하나님은 24시간 살아계셔서 여러분을 지켜보고. Потому что Бог 24 часа в сутки живой, и Он пребывает. 예수님도 가장 위급한 시간에 새벽 미문에 하나님 앞에 무릎 꿇고 И 기도했어요. написано в Библии, когда были такие сложные, тяжелые ситуации у Иисуса, Он тоже всегда приходил один на рассвете молиться Богу. 여러분이 그 믿음, 그 힘을 회복하시기를 예수님으로 Именем Иисуса 축원드리겠습니다. Христа я благословляю, чтобы вы могли восстановить эту веру, эту силу. 아멘. 마태복음 16장 19절에 이야기합니다. Матфея 16, 19. 천국 열쇠를 너에게 주었답니다. И Господь говорит, и дам тебе ключи Царства Небесного. Аминь. 천국 열쇠 여러분 가지고 У 있습니까? вас есть ключи Царства Небесного? 가지고 있어요? Есть? Аминь. 뭐 가지고 있는 분들 뭐 확신이 그렇게 아멘입니까 그냥? На самом деле вы имеете ключи Царства Небесного. Вы 여러분 уверены? 천국 열쇠를 너에게 주었노라. Господь сказал, и дам тебе ключи Царства Небесного. 아멘. 저 불신자들이 알 수 없는 천국 열쇠가 여러분의 손에 У 있습니다. вас есть ключи Царства Небесного, о котором не знают неверующие люди. 여러분이 땅에서 매면 하늘에서 매일 것이요 땅에서 풀면 하늘에서 풀리고. И все, что вы свяжете на земле, будет связано на небесах. И все, что вы разрешите на земле, будет разрешено на небесах. 아멘. 그 열쇠를 그 힘을 이미 여러분에게 주셨다. И эта сила, эти ключи, они есть у вас. 아멘. 그 사실만 여러분이 알고 누린다면 하나님의 능력이 나타나게 됩니다. Если вы на самом деле будете это знать, и в это верить, и наслаждаться этим, вы будете видеть действие Бога. 저 불신자들이 알 수 없는 다른 힘을 붙잡기를 예수님으로 주. Именем Иисуса благословляю, что вы могли ухватиться за иную силу, о которой даже не знают неверующие. 요셉이 노예로 갔습니다. Иосиф был продан в 근데 рабство. 불신자 보디발이 봤다고 했어요. Но написано, что Потифар через Иосифа увидел Бога. 저 노예로 온 요셉한테 뭔가가 있구나. Он увидел, что вот в этом Иосифе, который пришел и который является рабом в его доме, что-то другое есть. 성경에 뭐라고 되어 Что 있습니까? написано в Библии? 하나님이 함께 하심을 보았다고 했어요. Он увидел фараон, что Бог пребывает вместе с Иосифом. 아멘. 여러분들도 정말 다른 힘을 이미 주어졌는데 사용하시기 바랍니다. Бог уже дал нам другую силу, поэтому вам нужно всего лишь ее использовать. 아멘. 그 능력을 가지고 확신할 때 하나님의 능력이 나타나게 되어 있습니다. Когда вы будете уверены в том, что вы имеете эту силу и применяете ее, тогда вы увидите действие Бога. 아멘. 세 번째입니다. Третье. 세상의 축복을 아는 자입니다. Люди, которые знают, что является благословением для этого мира. 여러분, 세상의 축복을 기준을 무엇으로 삼고 계십니까? Как вы думаете, что для вас является благословением мира? 많은 경제를 가지고 있으면 세상의 축복을 받았다고 생각하십니다. Когда люди имеют огромное финансовое благословение, вы думаете, это и есть благословение? 큰 명예와 권력을 가지고 있으면 세상의 축복을 가지고 있다고 Или когда 생각합니다. имеют огромную власть или положение, тогда это и есть благословение мира. 하나님은 그렇게 말씀하지 Но 않았습니다. Господь не говорит. 하나님의 성령이 너 안에 거하신다고 되어 있습니다. Господь говорит, что Он пребывает в нас в Духом Святым. 하나님의 성령이 우리 육신 안에 거여 있기 때문에 육신의 축복은 받게 되어 있습니다. Из-за того, что Господь пребывает в нас Духом Святым, поэтому наша плоть получает благословение. 아멘. 이걸 여러분이 몰라서 그러지 진정으로 내 안에 성령이 함께 하신다는 언약만 알고 있다면 굉장한 축복을 받을 것입니다. Вы просто не знаете об этом. Если же вы знали об этом, то вы уже получали огромное благословение. 여러분이 이 사실을 전혀 인정하지 않고 모르기 때문에 목사님이 여러분의 집에 왔다는 사실만으로도 큰 축복을 받게 되는 것입니다. Если бы вы знали бы об этом, тогда вы бы понимали, насколько благословенный человек, к которому приходит пастор. 그건 미신이 아닙니다. Это не является мистикой. 여러분이 믿음 좋은 사람을 알게 되고 친구가 되었다. 그 자체가 얼마나 축복입니까? Если у вас появился друг, который имеет веру и который молится, вы даже не представляете, насколько это огромное благословение иметь такого друга. 정말 내가 다른 사람을 만나는 게 아니라 믿음의 사람을 만나고 Потому что вы встретили не какого-то другого человека, а вы встретили именно человека, имеющего 내가 веру. 정말 많은 사람들 중에서 하나님의 자녀인 구원의 확신을 가진 자를 만났구나. Среди многих людей
молодец, если человек, который имеет уверенность в спасении. 특히 정말 다른 힘을 붙잡고 있는 자를 만났구나. Особенно вы встретите человека, который имеет иную духовную силу. 그 자체만 여러분이 깨달은다 해도 Даже если это вы поняли, то это и есть огромное благословение. 우리 육신 안에 하나님의 성령이 계시기 때문에 우리는 육신의 축복을 받았다는 말입니다. Это значит, что внутри нас находится Дух Святой пребывает, поэтому наша плоть тоже получила благословение. 그래서 여러분이 성령 충만만 받으면 틀림없이 모든 것이 회복됩니다. И поэтому, как только вы восстановитесь, как только вы получите исполнение Духом Святым, вы восстановитесь. 여러분 가족 중에 여러분 자신의 영적인 문제에 시달릴지라도 이 믿음만 회복하시기 바랍니다. Даже если в вашей жизни есть какие-то проблемы, духовные проблемы, восстановите только эту веру. 만약에 치유가 안 될지라도 그 이상의 응답이 오게 되어 있습니다. Даже если не получается у вас из духовного исцеления, вы все равно будете получать ответы. 예수 믿고 하나님의 자녀 구원받은 것만 끝나는 게 아니라 육신적인 축복도 오게 되어 있습니다. Вы получите не только духовные благословения, и плотские благословения тоже восстановятся в вашей жизни. 그걸 보고 세상적인 축복, 사회적인 축복이라고. И это называется мирское благословение. 여러분 에베소서 6장 10절에서 20절에 보니까요. 세상을 사단이 장악하고 있다고 합니다. Ефесянам 6, 10, 20 написано, что этим миром управляет сатана. 여러분이 내가 하나님의 자녀고요. 여러분에게 그런 다른 힘, 세상의 축복이 무엇인지 알고만 간다해도 여러분은 세상을 살릴 수 있습니다. Если вы будете знать, что является иной силой, которую вы имеете, что про этот мир, вы будете иметь победу. 여러분이 그 믿음만 가지고 세상 속에 들어가면 흑암 문제에 잡혀있는 모든 것을 해결할 수 있습니다. Если только вы будете знать, что является проблемой этого мира, тогда вы можете разрушить все силы тьмы, которые держат этот мир. 마태복음 12장 43절에서 45절에 많은 약한 영들이 세상 가운데 있고 그 세상을 장악하고 있다고 했습니다. В Матфея 12:40-45 написано, что силы тьмы и зла не управляют этим миром. 여러분이 이 언약만 붙잡고 세상에 들어가면 그 사람들을 살릴 수 있습니다. Если вы будете иметь этот завет и входить в этот мир, то сможете оживотворять людей. 아멘. 그걸 보고 세상의 축복이라고 합니다. Называется мирское благословение. 아멘. 정말 내가 가지고 있는 돈, 명예, 권력이 아니라 저 죽어가는 사람들을 살릴 수 있는 축복이 나야 돼요. У меня есть благословение, когда я могу ждать людей этого мира. И не в том, что у меня есть деньги или у меня есть власть. Не этим мы спасаем людей. 아멘. 그냥 하나님의 자녀로 불러주시는 게 아니라 정말 저 세상을 살리라고 나를 불러주셨고. Бог не просто призвал вас быть чадами Божьими, Он призвал вас спасать этот мир. 아멘. 그게 세상적인 축복이다. И это есть мирское благословение. 아멘. 그게 그 누구도 할 수 없는 세상적인 축복. Это мирское благословение, которое не имеют обычные люди, которые имеете вы. 이 사명 하나만 여러분이 깨달아도 여러분은 사회적인 축복, 육신적인 모든 축복을 받게 되겠습니다. Если вы даже хотя бы познаете одно это благословение, вы получите мирское благословение и вы получите благословение этого мира. 여러분의 개인의 구원뿐만 아니라 영적인, 세계적인 모든 문제를 해결할 수 있는 축복. Не только благословение этого мира, вы получите и духовное благословение. 아멘. 이 축복이 이미 여러분에게 주어져 있습니다. Потому что у вас уже есть это благословение. 근데 여러분이 그걸 모르고 누리지를 못해요. Но на самом деле не знают, потому что есть благословение, и поэтому не наслаждаются. 정말 여러분 가는 곳마다 모든 환경이 살아나는 축복 누리시기를 예수님으로 축원드립니다. Иисус благословляю, чтобы на каждом месте, где наступала ваша нога, люди могли духовно животворяться. 아멘. 여러분은 하나님의 자녀입니다. Потому что вы чадо Божьи. 아멘. 그렇다면 여러분 정말 자부심을 가지고 나가시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы имели гордость относительно этого. 이건 교만이 아닙니다. Потому что это не является нашей человеческой превозношением перед другими людьми, 자부심. но является чувством собственного достоинства. 나를 통해서 저 죽어가는 내 형제 자매들이 살아날 것이다. И через вас оживотворятся ваши братья и сестры. 나를 통해서 저 병들어가는 저들을 살려내실 것이다. И через вас вы оживотворите тех людей, которые сейчас болеют. 아멘. 정말 이 언약을 붙잡고 여러분이 가는 곳마다 하나님의 역사가 시작되는 축복 누리시기로 예수님으로 И 축원드립니다. Иисус благословляет, чтобы на каждом месте, где наступала ваша нога, вы получали такое действие, исцеление и спасение. 오늘 이 언약 붙잡은 예배드리는 이 시간에 여러분의 집안에 있는 영적 문제가 완전히 치유되기를 예수님으로 И 축원드립니다. Иисус благословляет, чтобы сегодня через это богослужение ваши духовные проблемы ваших семей получили исцеление. 여러분이 생각만 치유하시면 됩니다. Достаточно, чтобы даже наши мысли получили 육신도 исцеление. 중요하지만 여러분 자신이 먼저 생각 치유받는 시간 되시기 바랍니다. Важно наша плоть, конечно, но важно исцеление наших мыслей. 아멘. 여러분이 생각만
건강 치유되면 모든 육신도 치유받게 되어 있습니다. Если ваши мышцы получат исцеление, тогда и ваша плоть получит исцеление. 아멘. 오늘 이 언약 누리시기를 예수님으로 축원합니다. И Иисуса благословляет, что вы могли наслаждаться этим заветом. 자, 결론 내리겠습니다. Заключение. 지구상의 모든 인간이 거부할 수 없는 두 가지 사실이 있습니다. Но в этом миру есть, во всем этом мире есть две истины, которые знают обычно все люди. 뭘까요? Что это? 첫 번째 요한복음 아니요. 욥기서 1장 21절에 보면요. 내가 모태에서 알몸으로 나왔은즉 또한 알몸 및 그리로 돌아갈지다. 주신님도 여호와시오 거두이신도 여호와시오 여호와 이름이 찬송을 받을지라고 От Иова 1:21 написано. Иов говорит, что нах я пришел в этот мир, нах родился. Когда я буду уходить, я тоже ничего не возьму с этого мира. 지금 편안한 상태에서 이야기하는 게 아닙니다. Здесь написано о том, что и Господь дал, и Господь взял, да будет имя Господне благословенно. 10명의 자녀가 다 죽고 재산이 다 없어지는 고난 앞에서 욥의 인생의 시작과 끝인지 무엇인지를 분명히 알았습니다. То есть, другими словами, Иов, который жил и хорошо жил, и был богат, у него было 10 детей, но он говорит эти слова после того, как его все 10 детей бы умерли, и все его имущество, все его богатство, оно все было захвачено другими людьми. И после этого он говорит 그 환경에서 정말 인생의 시작과 끝이 무엇인지를 알았다는 것입니다. Другими словами, он говорит, он знает смысл, откуда начинается жизнь и куда она уходит. 그런 욥을 성경 욥기서 1장 22절에는 이렇게 기록하고 있습니다. И написано дальше от Иова 1:22. 이 모든 일에 욥이 범죄하지 아니하고 하나님을 향하여 원망하지 아니하니라고 되어 있습니다. И во всем этом не согрешил Иов и не произнес ничего неразумного о Боге. 왜 원망하지 않고 범죄하지 않았을까요? Что это значит, что он не согрешил, ничего неразумного не сказал о Боге? 하나님의 절대 주권을 인정했어요. Это значит, что он верит в абсолютное господство 그걸 Бога. 욥은 먼저 인정했어요. То есть он верит в абсолютное господство Бога. 하나님의 절대 주권 하에서 모든 일들이 되어진다. Потому что все дела происходят в абсолютном господстве Бога. 정말 내가 알몸으로 이 땅에 나왔지 않느냐? И написано, разве не нагим я родился в этот свет? 내가 돌아갈 때도 알몸으로 돌아가지 않냐? И когда я буду возвращаться, не нагим я возвращаюсь. 주신이도 여호와시오, 거두신도 여호와시지 않냐? И он говорит, Господь дает и забирает тоже Господь. 그 여호와 하나님을 앞에 내가 범죄하지 않고 원망하지 아니하겠다. И поэтому написано, что он не согрешил перед Господом, и он не роптал на Бога. 여러분 하나님의 절대 주권 인정하시고. Это важно, что вы могли верить в абсолютное господство Бога. 아멘. 그리고 히브리서 9장 27절에는 이렇게 증거합니다. И Евреям 9:27 написано. 한 번 죽는 것은 사람에게 정해진 것이요 그 후에는 심판이 이르리라. Написано, и как положено человеком однажды умереть, а после этого они приходят на суд. 지구상 모든 인간이 거부할 수 없는 두 가지 사실. Написано, что это две истины, к которым относятся все люди. 모든 생명, 생사화복을 주관하신 분이 하나님이시다. Жизнью и смертью руководит. 그리고 반드시 죽음은 오게 돼. И обязательно ко всем людям придет смерть. 아멘. 그렇다면 우리가 잘 산 만큼 잘 죽는 것도 중요합니다. Поэтому не только важно, чтобы мы жили хорошо, также важно, чтобы мы хорошо могли и уйти с этого мира. 어떻게 사는 것이 잘 사는 거고 잘 죽는 것일까요? Это что же значит хорошо жить и что значит хорошо уйти с этого мира, хорошо умереть? 어떻게 여러분 생각하십니까? Как вы, что вы думаете? 내가 어떻게 사는 것이 잘 사는 거냐? Что значит, что я живу хорошо? 또 Что 내가 я 어떻게 хорошо живу? 죽어야지 잘 죽는 И как 거냐? я должен умереть, чтобы это была хорошая смерть? 저는 많은 죽는 사람들을 장례를 해봤습니다. И пресвитер говорит, что очень много делал похорон людям, когда они умирают. 그 사람들이 가지고 간 건 딱 한 가지 있더라고요. Есть единственное, что они имеют, эти люди, когда умирают. 뭔지 아세요? Что это? 좋은 옷 한 벌 입고 갑니다. Когда их переодевают в новую одежду и отправляют в последний путь. 양복이든지 좋은 옷 하나를 입고 오는 것 같아요. То есть это то, что, как правило, может быть, если это мужчина, то его одевают в костюм. 그리고 그 간을 들어가는 모습도 똑같습니다. Но образ умерших людей, он абсолютно одинаков, когда они находятся в гробу. 그러면 어떻게 사는 것이 잘 사는 것이다. Поэтому тогда что же значит для нас с вами хорошо жить? 그러면 어떻게 죽는 것이 잘 죽는 것이다. И что значит хорошо умереть? 주님이 가르쳐 주신 기도에 그 답이 있습니다. И в молитве Господней есть этот ответ. 마지막에 이렇게 말씀하십니다. И последние слова. 나라와 권세와 모든 영광이 아버지께 있사옵나이다. И в молитве очень раз написано, и да будет вся слава и честь вся Господу Богу. 아멘. 정말 하나님께 모든 영광을 돌려주는 삶을 사시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы могли жить такую жизнь, когда все могли воздавать всю славу, отдавать Богу. 내가 지금 죽는 것도 하나님의
영광을 위해서 죽습니다. Даже если сейчас мы умрем, то мы умрем ради славы Бога. 아멘. 그 언약 붙잡고 사는 자가 참 살며 참 죽음니다. И поэтому человек, который имеет это и знает это, он знает истинную жизнь и истинную смерть. 아멘. 이미 여러분에게 사단을 꺾을 수 있는 권세 있습니다. Потому что у вас уже есть 누가복음 власть. 10장 19절에 말씀합니다. Лука 10. 내가 너에게 뱀과 절갈을 가며 모든 원수의 능력을 제할 권능을 주었나니 너희를 해칠 자가 별땅도 없느니라. И даю вам власть наступать на змей скорпионов, и ничто не повредит вам. 여러분이 정말 구원받은 하나님의 자녀가 맞고 하나님이 주어진 권세가 주어졌다면 여러분은 감사와 영광을 하나님께 돌리시고 Если на самом деле вы верите в то, что вы стали чадами Божьими, вы наслаждаетесь, когда благодарите за все Бога. 왜냐? Почему? 에베소서 2장 8절에 이야기합니다. Ефесянам 2:8. 구원은 사람의 노력이나 행위로 받은 것이 아니라 하나님의 은혜와 믿음으로 받았다고 되어 있습니다. Потому что написано, что спасение мы получаем по Божьей благодатью, и не от дела, чтобы никто не хвалился. 아멘. 너희는 은혜에 의하여 믿음으로 말미암아 구원을 받았으니 이것은 너희에서 난 것이 아니요 하나님의. Написано, что не от дел наших, но это Божий подарок спасения. 아멘. 인간이 사단의 세력을 완전히 무릎 꿇게 하는 최고의 비밀은 모든 영광을 하나님께. И поэтому наивысшая слава, всю славу нужно воздавать только Господу Богу. 아멘. 저 흑암의 세력과 저 문제를 꺾을 수 있는 비밀, 최고 비밀의 모든 걸 영광을 하나님께. Наивысшую силу, которую Господь дал нам, связывает все силы тьмы, и эту всю славу воздавайте Господу Богу. 이것이 여러분의 중심이 되시길 바랍니다. Я желаю, чтобы это стало вашим сердцем. 요한 칼빈은 이렇게 말합니다. Иоанн Кальвин говорил такие слова. 하나님께서 말씀하시게 하시면 말씀하고 하나님께서 가게 하시면 가겠다. Если Господь сказал, что призовет меня, то я пойду Господу Богу. 하나님이 살아 하면 쓰고 하나님이 죽으라면 죽겠다. Другими словами, что если Господь сказал, чтобы я жил, я буду жить. Если Он призовет меня, то я пойду Господу. 정말 모든 영광을 하나님께 돌려주시기 И 바랍니다. поэтому, чтобы всю славу могли воздавать Господу. 그래서 요한 칼빈은 죽으면서 심지어 자기 비석도 세우지 말라고 И 했잖아요. поэтому, когда он умирал, он сказал, не ставьте мне надгробный камень. 왜요? Почему? 하나님 앞에서 부끄럽다. Потому что мне стыдно перед Богом. 내가 한 게 아니다. Потому что это не я. 모든 절대 주권이 하나님께 있다. Потому что я верю в абсолютное Господь. 그 하나님이 나를 통해서 역사하시는. И несомненно, Бог через меня, Он действовал. 아멘. 아멘. 그 하나님의 은혜가 여러분에게 임하는 시간 되시기를 예수님으로 И поэтому в Иисуса Христа я благословляю, чтобы Божья благодать была в вашей жизни. 고린도전서 15장 10절에 굉장히 중요한 말씀. 1 Коринфянам 15 глава 10 стих. 그러나 내가 나된 것은 하나님의 은혜로 된 것이니 내게 주신 그의 은혜가 헛되지 아니하여 내가 모든 사도들보다 더 많이 수고하였으나 내가 한 것이 아니요 오직 나와 함께 하신 하나님의 은혜로. 1 Коринфянам 15 глава 10 стих. Но благодатью Божией есть то, что есть, и благодать Его во мне не была тщетна. Но я более всех потрудился, не я, впрочем, а благодать Божия, которая со мной. 정말 하나님의 영광을 가로채는 행위를 하지 마시고 Поэтому не закрывайте Божью славу, 모든 것이 하나님의 영광. но воздавайте всю славу Богу. 우리 인생의 결론 모든 영광을 하나님께. Заключение нашей с вами жизни, вся слава Богу. 아멘. 정말 구원의 확신을 붙잡고 다른 힘을 붙잡고 세상의 축복이 뭔지 아는 자들이 모든 영광을 하나님께 돌릴 수 있습니다. И поэтому через то, что вы будете держаться за свое духовное положение, вы сможете воздать Богу всю славу. 오늘도 하나님의 축복과 치유의 역사가 임하시기를 주 예수 이름으로 Именем 축원드립니다. Иисуса Христа я благословляю, что Божье благословение исцеления снизошло. 그리고 마지막으로 모든 걸 하나님께. 아멘. Всю славу Богу. 아멘. 모든 영광을 하나님께. Вся слава Богу. 아멘. 그 축복 누리시길 예수님으로 축원드립니다. Именем Иисуса Христа благословляю, что вы могли наслаждаться этим благословением. 아멘. 아멘. 기도하겠습니다. Будем молиться. 하나님께 모든 영광 돌려드립니다. И я воздаю всю славу Господу Богу. 우리를 말씀을 주시고 구원 주신 하나님께 감사합니다. Благодарю Господа Бога, который нам Слово Божье. 우리에게 다른 힘이 있음을 깨닫게 하신 하나님께 감사드립니다. Благодарим Господа Бога, который дал нам понять, что есть иная сила. 세상의 축복이 무엇인지 알게 하신 하나님께 감사드립니다. Благодарю Господа Бога, который дал нам понять, что мы имеем благословение этого 이 мира. 언약 붙잡고 하나님의 은혜를 사모한 자되게 하시고
Помоги нам, Господь, держать за это бы теми, которые всегда бы желали Твоего славы. 모든 되어진 일들을 통해 하나님께 영광 돌리는 삶이 되게 Во всех своих 하옵소서. делах помоги нам всю славу отдавать. 예수 그리스도 이름으로 Молимся во 기도드리겠습니다. имя Иисуса Христа. 아멘.